Сейчас мы исполним песенку Владимира Смолова «Осень жизни», а посвящаем ее тоже Владимиру. Володя, привет! Моему закадычному другу из города Радужный Владимирской области. А почему, узнаете после песни. Вот и осень, и дождь в окно стучится. Вот и осень, и улетают птицы. Вот оторвался от земли последний журавлиный клин, словно корабль, стартующий с земли. И я видел сон, короткий сон длиной в жизнь. Земля в цветах, земля в огнях, земля в тиши. Спасибо, жизнь, за праздник твой. Короткое свидание с землей. Осень жизни, она всегда внезапна. Осень жизни, как много дел на завтра. А вот приходит день такой, когда, пройдя свой путь земной, уходим мы по Млечному пути. Я видел сон, короткий сон длиной в жизнь. Земля в огнях, земля в цветах, земля в тиши. Спасибо, жизнь, за праздник твой. Короткое свидание с землей. Спасибо. Почему именно она и почему именно Володьке? Мы были такие молодые. Это был где-то 92-й год или 91-й. Мы стояли в этом городе Радужный, а он еще точно, это было 91-й год, потому что город Радужный еще был поселок Владимир 30, еще его не обозначили. Но как раз я закончил свою службу в рядах советской армии, приехал туда, мы увиделись со своим другом детства, и не только с ним, там у нас было очень-очень много. Радужане, вам всем огромный-огромный привет от меня. Вот, жалко, конечно, что многих уже и нет с нами, вот, но мы с Володькой эту песню там на остановке, когда меня провожали, пели здорово-здорово, пьяньки были, ну... Вот, но зато мы очень хорошо, мы и сейчас хорошо дружим и ценим дружбу друг друга. Ну вот, наши ряды, конечно же, редеют, вот, у каждого своя, как говорится, судьба, да. Но, тем не менее, вот эта песня, мы ее тогда дуэтом спели на этой остановке. И после этого, каждый раз, когда встречаемся с ним, публика нас просит исполнить именно ее, именно эту песню. А городу Радужный, на секундочку, уже скоро будет 50. Да, я там жил в свои школьные годы. Вот, и даже знаю старожила этого. Ну, тогда еще поселка, сейчас уже города. Вот, ну, это вот такой город, закрытое территориальное образование. Но тем не менее, всем, кто нас помнит, посвящается эта песня. Володь, ну и тебе, конечно же, привет еще раз. Спасибо. А вы не забывайте подписываться, не забывайте ставить лайки или дизлайки. И пишите комментарии, я на все отвечу.